Конечно, Нет, то... Никакой информации. Итальянка на островах у нас. Она на островах я, его, если можно сказать. Я опять его поддерживаю дальше. Мы делаем вот это, говорится, нам просили в администрации области, чтобы нас выделили участок на острове, чтобы мы могли поставить Но Нам сказали, стоим мы в частном дворе, участника на надо... Он хочет выводить. Нет, И вот в этом году, вот мы э, на острове, значит, мы не держим город технологии наши, которые обладают, а, в а, Значит, Понимаете? Нам мешают э, э, стрижи и, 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 и ласточки. Птицы. Птицы. С облёта матки возвращаются. Тоже мало. И, по, по, в тот период, когда они прилетают, мы пускаем на воду. Понимаете? И теперь мы будем параллельно делать. Половую, э, значит, э, маток возить на материк. На, Пусть будет это гибрид первого слоя. А плотных... Э, облетевшийся, тоже на материк и выводить с них. А тут, а потом с материка на остров, чтобы, ну сколько я четырех семей сделаю в а? знаете? Правильно. Выбирается же у нас каждое поколение, через вот это, вновь, вновь поколение уводим, и через много поколение мы выводим, и опять поколение матери. Выбираем лучшее. Все нормально с ними, только все ограничены, как говорят, финансы. Вы зимовать а Отлично не могут. Без проблем. Ну, видите, на тех пасоках, что я веду, как вот я веду там, мы не можем туда других порог присоединять. Мы ведем свои пасеки чисто на карпатских мах. Рядом пасек уже нет, они все уничтожены. Где осталась одна для семьи, то там уже карпатянки тоже работают. Потому что мы каждый год из Мукачева привозим маток, подсаживаем семьи на пасеке. На следующий год с той семьи, которые лучше перезимовало, мы берем яйца и выводим маток. Трудки все на пасеке. Карпатские. Все трудки карпатские. От неплодных маток карпатских. Вот. В связи с этим она показала себя очень хорошо. Имеется в виду познакомство. Мы пробовали там Пермский, да, да. Эрмс, то мы плюнули и отказа, от, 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 отказались от них. Ну и я противник у них пород Еще какие вопросы? вопросы? Какие люди используются? <клевые> используются до дановские ули от 12 и далее рамок. <клевые> вы можете всегда доводить до 14 рамок и 16 рамок, и до 18 рамок, но не больше 14. Вот при всех этих операциях, кроме вот этого до постановки, коллектор ведутся, пришел, ведутся пчелы на 10 рамках и внизу, и вверху. Такое гнездо для них лучше. Вот это продольное гнездо. Вы содержитесь не было в стандартного. Да, на 30, на 30. Нам 30 Нет, когда-то пробовал, отказал. они за лето, там полетели во все стороны пчелы. Мы получили с какой-то колонии эти новокорпусные корпусные и вы их от них отказались. А вы пробуйте на других, пожалуйста, но тоже придерживайтесь, если хотите, от письме. Я вам еще раз говорю, если хотите получить плюс, то вот такая схема увеличивает предосбор в любой год, вот, безвзяточный год. Все равно она три раза увеличивает предосбор. эта схема. А хороший то до 200 килограмм. Понимаете? И особенно у нас по годам это выгодно, что зачем на дачном участке держать 10-15 семей, когда можно держать 5-7 семей. Меньше будут э, жарить дачнику, и вы получите тот же мед. Можно сокращать платка за семейки, получать тот же мед. Многие просто не понимают, думаю, что это так сложно. Но там, вот если вы получили два отводка, то дальше вы находите с ними работаете, как вы уже работаете. Но нельзя нарушать правила. То есть, когда ставить первые кусайка, надо отводки делать, и надо обязательно делать два отводка, а не один. Вне зависимости от времени, когда вы можете это. и в начале, в конце июня сделать два отводка, столько они нарастят до взятки. Но потом их вот так используют, чтобы у вас было три матки наращивания пчел в зиме. Поняли меня? В реальной системе, если у вас получились крупные отводки и все, вы один отводок можете присоединять к семье, другой можете не присоединять. Идти на, раз, на разведение пчел у вас у два раза увеличится на пасеке, но один обязательно надо присоединять, иначе вы испортите эффект зимов в красных зиме. В основных семьях пчелы должно идти не менее, как от двух маток, а еще лучше, если от трех. У меня уже десятки лет я присоединяю в каждой семье по два. Каждой семье. А сформированных отводов, сформированных нуклеусов, там сборные нуклеусы от трех семей сверху делают. И все это дает второй корпус. Там не надо смотреть маток. Слепой может делать, что там нет маток. Вот. то эти нуклеусы не использованы, если хорошо с матки в отводках, то эти нуклеусы соединяем по два, по три, и тут как э, запасные в зиму и для продажи весны. Владимир Петрович, да. такой вопрос. Открыт материал получаем из Карпат. И кого бы из подкового? По ну, меня качество-то интересует, да, да, вы не получите сейчас большого качества. Ну, с банды Гайдара. Гай... Никто не дает там маток качества. Никто, кроме некоторых, если вы заведете знакомство с некоторыми частными матководами. Так, назовите. Ну, не надо этого Не надо этого Мне главное, весной с трех маток, я на каждой точке подсаживаю таких три матки, вот на шести с каждых трех маток я выбираю один сот, который при выводе маток я заключаю матку изолятор, то один сот, где засеяна одна, одна, сторона полностью засеяна э, яйцами, и где самые крупные яйца. По качеству медосбор Я, их, я знаю, о чем эти сказал, так вы же не отбираете. По... Я только отбираю по качеству зимовки и по качеству яиц. Потому что по же стоим я их не могу поделить, потому что они привезенные летом прошлого года. Они это не давали. Я их подсаживаю под водкой, подсиливаю и возвожу за себя. А как вы оцениваете качество мазок? Кому это? Папа Виктора и Людмила Викторовича? Никак. Качество мазок посадить, надо проводить анализ. То, что вы считаете, что вы качество маты проверяете, это я же вам сказал, что качество проявляется только у стадии. Прогонята просто не есть. Я же не могу как научный сотрудник вам брать. Скажите, майский взяток вы используете? А вот? Майский взяток. Да. да, вот он используется, берите сколько хотите. Нет, но ну, дело -то в том, что он может быть скоротечный, погода то 5 10 я... все время есть место, где... Я, например, в конце... Никакие... Открылась... Никак... Подождите, я сейчас вам Хорошо. Говорю. Никакие приемы специальные. Для перестановки одной семьи на другое место, на лед и тому подобное для объединения, я не использую. Почему? Потому что наши такие поводные условия сегодня кажется, вот я объединю, я вчера пущу на эту семью, она принесет много майского года, а завтра пошел. Нет, сможет? просто делается по-другому. Я например в конце апреля объединяю две семьи, перезимавшие отводок и ну, он уже полноценная семья, и семью, и Получается, очень даже они очень эффективно я работают. Я пробовал это, друзья мои, я пробовал, во-первых, перезимовать отводок от очень накладно. Если он идет на 6-8 рамках. Он полноценный, уже становится уже к концу сезона. Я знаю, но для него надо очень много корма на зиму. Он там не перезимует. Если оставили в отводке 6-7 рамок, по 2-3 килограмма, вот я считаю, 21 килограмм ушел. В зимовнике, в зимовнике, перезимовывают, а потом объединяются. А, у нас нет зимовника, пожалуйста. понятно. Если у вас получается, пожалуйста. Я не рекомендую вам и формирование, как вся книга пишет, вот этого осеннего семьи медовика, чтобы вы вот эти 2 два года присоединили к семье. И, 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 многие пчеловоды пишут в литературе, это медовик. А я его сегодня присоединил, а на неделю или на две дождь пошло осенью. осень. И у меня эти семьи через пять дней пришли все в роевое состояние. А моя задача, без роевого содержания семей, чтобы ни одного роя нет. И эта задача стоит и перед пчеловодами любыми. Может завести молодой человек пчел, уже он же работает на какой-то работе, да? Или в фирме, или в государстве работает. Как он будет раи ловить? У меня 6 очков. Я не могу раи ловить в один и тот же день, они почти приходят в одно же время в раи. Это а ж нельзя. У меня главная задача была ликвидировать раи. А на этой основе разработать такую технологию, которая давала значительное увеличение, также я не могу, например, на весной делать семьи на семью, чтобы одна семья ослабеть. То есть есть такой прием, знаете? Главу mm -hmm. не оставится, один оставляется, этот налет делается, и говорит, эта семья мне собирает весенний мед, да? Пиво. А если его не будет за погоды, дождь прошел и все. Вы эту семью угробили, другую угробили потому что на нее налетели, она будет в дрейфовом состоянии а эту операцию вы не можете, когда одна семья слабая, другая сильная выполнять Вот и другие. Все. все это попробовать потому что метод вырабатывается, который э, преподносится как более-менее научный метод и тут надо все попробовать мы проводили сколько вот 10, 5 или 10 дней вот э, испытания на, тут, на весь сезон испытаний на тех семьях были ну, так как традиционно там магазины или корпус две семьи на других семьях два отводка, на третьих семьях два отводка но перед взятком э, на одну семью один отводок присоединяли к семье а в другой а семье не присоединяли, два а потом сравнили сколько кто принес мед. так да? было? Да, да. Да. да я им показывал сейчас табличку. Да. Да, да, да. Так, да, так да. вот, оказалось, что самое больше меда принесли те семьи, где отводки работали до конца Два. без никаких следов объединений. Где мы подсоединили перед главным взятком вот этот отводок, один от присоединили к семье, отводок целиком, отводок и летных, и чего-то таких, и все, присоединили к семье, то там на треть меньше принесла а где не присоединяли, Вот вам и результат. Это простая научная такая э, сравнение. Простая научная сравнение. Вы другой раз можете мне задать вопросы, другие пчеловоды. Чем вы это объясняли? Подумайте, чем. Потому что семьи очень сильные. И когда мы их объединяем, например, в семью медовика, даже и погода хорошая, они все равно вот этот медовик, если мы сидим две, он принесет меньше, чем вот этот партнер. Почему? Там получается большой колхоз. три семьи вот бухнули перед тебя, и они никак не могут найти гармонии в работе. И приносят меньше мертвых. Так что я отказался полностью от этих ведовиков. Это вот какая-то глупость. Она может подходить где-то в другом зоне. Это другие климатические условия и так далее. Кроме того, если вы объедините взятку два работка с этой семьей, вы что это будет хорошо. Так чем вы нарастите пчел в земле? Ведь дальше то будет в этой семье пчел наращивает в земле одна матка. Так или нет? А здесь, когда вы присоединяете после взятого, и после окончания практически цикла маток, у вас в зиму на семью работало сколько? Три матки. И благодаря этим маткам у нас в последние 10 лет не было ни одного отхода зимой, ни одна не матка. Потому что там молодые матки, там много молодых пчел, и так далее, Но и нет избытка. В весне практически в этом верхнем, верхнем корпусе вот здесь набивается полностью пчел, там они когда мы их пересаживаем в 14 рамочный корпус вот, нижний, после зимовки через 10 дней, это 15 апреля, пересаживаем туда этих пчел 15 апреля, то вот, они, занимают 14 рамок. Кроме того, в этой системе, в связи с тем, что от очки в один и тот же день выполняется одна и та же работа. Не так, как вы заглядываете в другой пятой семье. то, вот, надо сделать это и то, это и то. Это индивидуально. У нас надо четно приезжать. Я привожу пчеловода, который хочет сказать, что он даже никогда пчел не делать, я вам покажу, как делать, как будет делать. Потому что во всех семьях плышка одна и та же работа. Проходит с выравниванием пчел. Первое выравнивание пчел при переводе матки в мы внизу оставляем все корпуса, только 6 рамок построено. Остальные рамки оставляем для бесплатного. Больше 6 рамок мы передаем в ту семью, которой будет меньше 6 рамок. Такие бывают. Но все равно я делаю уже. Вот это при постановке калит корпусов тоже идет выравнивание семей. В каком смысле? Что мы внизу оставляем 4 рамки самого мотора расхода, Вверху ставим 4 рамки самого среднего расхода. Если расхода больше, мы забираем и добавляем еще сильнее или Если не мельче, берем это 7-ти фруктов. И все рамки, и все 7-ми после постановки вторых фруктов будут иметь 8 рам расходов. Ясно? Лишние расходы отдаем всеми а обеспекателям и красивые, чтобы лучше получились. Еще вопросы. Первые отводки. К какому числу вы Первые. Первые отводки делаются где-то 15 мая. До 30 мая, до 30 до 28 мая, 9 дней делается. Получается, все отводки на пассивке организованы. От 200 семей получим 4 и, и вообще столько же, что, ну, на 100 меньше 300 будет нагреваться в трех рамках. Все делаются только на больших рамкам. Еще вопрос. Вот так вот и сделали ваши привычный. А благотворение с труднем какой период? И Как вот это? Не бывает, и вот холода мешают. Ты же сам себе отвечаешь. Получается. А куда же такие деньги от холода? Давай. Давай теряется. Почему делается на 30 семей, например, 20 рублей собственников? Если матка погибла, мы даем через 10 дней туда рамку разного возрастного расхода. Потом осматриваем ее через 2 британия. Если на ней заложены маточки, то наш матка. Так? Мы тогда даем запасную матку и мы присоединяемся к субтяну самому. С матком идет работа в жалет. Практически один человек занимается когда у нас все, весь мед откачивается на центральную усадьбу. Туда на оказание привозится со всех пачков мед. Там там там, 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 Ну, сейчас работает очень сильно, работает над качеством меда. Вот. При выточке э, рамки с медом нагреваются при 28-30 градусах тонных подогрева, расставлены 13 корпуса, там до 100 корпусов ходит. Оттуда вывозится Столу для распечатки меда используем паровой нож, потому что все попробовали, не подходят. Вот правой нож. И, и переборка идет. Отбираем запечатанную рамку, идет на, на, на выкачку. Если больше одной трети не запечатано, мы отдельный корпус составляем и опять его на дозревание в эту ногу. И другой раз вот этот вот открытый мед достаивают до такого состояния, что не выкачать. Он там высох. Сколько дозревает? А? Сколько людей? Ну, 4, 5, дней. У нас там полосами ставятся, эти корпуса. Сегодня привезенные один ряд, завтра привезенный ряд, третий ряд. То есть сколько, сколько выкачает. Ну, качаем по 8, 10, даже 15 бетонов. Рамка на 32 листовых рамки. медового Медовонка. И вот такое опасно.

дешевле, чем он Приезжайте ко мне, возьмете бетонами, но если вы будете брать меньше бетона, то в этом году я дорого продавал, но дешевле значительно, чем на рынке. 250 рублей. Берите сколько хотите. Это удовольствие? Да. Так. Потому, так. Что, потому, что нас, себя, потому что у нас на, на рынке 300-350. Я бы вот на 100 рублей не мешаю. Есть еще вопросы? дозревание а а на он не Нет. нет. А а не в, а он не понял, что такое дозревание. Вот этот топор, который вытащили мы, заводится и в пустое все. комнаты нагрева ставится для донесения дозрева дозревания Это в этой комнате. С него испаряется вода. А температура какая? 38-32 градуса. Почему не вытащится вода? Не получается так дозреть в баты, например, значительно труднее, чем дозреть в раму. Организация интересного структуры, организации вашей работы, то есть мозг, руководитель, посещаете мероприятия, Светлана у вас квалифицирует, что кто еще куда идти, на 6 у нас, у нас, товарищи, на пашнике работаем два пчеловода, я и Светлана, и один такой Толик, который подай мои ищи, если вы видите у нас на басике больше людей на да, точке, то это такие там. Ученики. Ученики. А там у нас вот мы вдвоем. И молодого вот молодого парня вот обучаются сейчас. Потому что я все-таки спрашиваю, что я делаю на пасеке, Я выполняю все работы, которые существуют на басике. И руководство. Хотя уже трудно, потому что все Спасибо, <плодисмент> Уважаемые коллеги, надо посоветоваться. Может быть, мы прервемся на 10 минут. У нас э, 2 три человека еще выступают. Перережем, потому что да?